Доброе утро, друзья! Добро пожаловать в новое видео. У нас завтра Пасха. Сегодня будем готовиться, яйца красить и печь куличи. У нас прекрасное весеннее доброе утро. Мы полчаса назад все проснулись, собрались и поехали на местный рыночек за овощами, фруктами и ягодами. Вон палаточка наша работает, уже раскладывают товар. Так что поехали. Мы сегодня вообще самые первые. Еще никого нет, так хорошо. А то приходим в последнее время, тут толпы. Здесь сегодня малина ящиками. Можно и не ящиками брать, поштучно. Апельсины с веточками евро 90. И груши евро 90. Тут даже артишоки сегодня по 2,50. Помидоры 2,50 и баклажаны 2,50. Огурчики евро 90. Я огурец целевой. Артишоки еще и вот такие, евро 90. О, моя любимая зеленая спаржа, 2 евро штучка. Тут ящиками все продается. И айсберг, и мандарины, и апельсины, и помидоры вот эти, кстати, классные. Я тоже взяла их. Манго, мандарины, помидорки черри и виноград. Мы закупились, Мирон себе тоже купил на рыночке игрушку. Да, это трактор, и вот его зовут Феник. Классно. Браво! На бис! Мы приехали с рыночка, вся эта закупка у нас вышла 14 евро. Меня уже начали хейтить за то, что я пишу неправду, что не может столько всего стоить 14 евро или 8 евро, в зависимости от того, сколько я беру на рынке. У нас не такой типичный рынок фермерский. Конечно, если это было бы все выращенное фермером, то это все стоило бы дороже. Но у нас рынок, туда привозят овощи, фрукты, ягоды. Мне кажется, что со всех магазинов. И там уже мы можем покупать вот все это не задорого. Я там всегда набираю, не смотрю на цену, потому что знаю, что выйдет недорого. И вот благодаря тому, что видео набрало 20 тысяч просмотров с этими продуктами с рынка, я узнала, что это реально дешевая цена. Давайте посмотрим, что за 14 евро я взяла на этот раз. Я взяла яблоки, я взяла помидорки черри. Эти помидорки в подарок нам дали на рыночке. Я взяла вот эту фасоль зеленую, такую и такую. Взяла зеленую спаржу. Спаржа, кстати, реально дорогая в магазине, это я знаю. Взяла 7 хрустящих твердых огурчиков очень хорошего качества. Взяла помидорки, груши, твердый виноград, Мирон такой любит. И малину. Было 4 упаковки, я просто переложила в 2, поэтому получилось с горочкой. Я пришла готовить завтрак, добавляю сюда йогурт. У меня соевый, но вообще-то по рецепту идет кефир. Сюда же добавила 2 яйца. Добавляю мед. Теперь у меня идет сюда овсянка, перемолотая в муку. Щепотку соли добавлю. Все перемешиваю до однородности. Вот такой густоты получилось тесто. И сюда же добавляю нарезанное яблоко. Сразу буду готовить на 3 сковородках. Налила сюда масло. С помощью вот этого черпачка я распределила это тесто по сковородкам. Готовлю под крышкой на среднем огне. Я перевернула уже блин. Наверное, надо было побольше овсянки добавить, потому что я его еле-еле перевернула. Ну, делала все по рецепту. Эти пока еще не готовы. Короче, друзья, рецепт так себе, не рекомендую. Этот я вообще не смогла перевернуть. Этот кое-как перевернула, но он немножко подгорел. Друзья, я пыталась как могла спасти наш завтрак. Добавила еще взбитые сливки и малину. Издалека выглядит красиво. Не знаю, вкусно, невкусно. Просто надо было немножко муки добавить или побольше овсянки, и было бы все классно. Яблоко мягкое, оно пропеклось, и поэтому действительно очень-очень вкусно. У нас сегодня прекрасная солнечная погодка, и я хочу прокатиться до магазина, купить подставку для яиц. Если вдруг еще что-то осталось, потому что завтра Пасха. Сегодня, конечно, в магазины суваться опасно, потому что будет очень много людей. Но надеюсь, что с утра, может быть, еще нет. Мне по пути попался ДМ, зайду туда. Увидела в Наташиной группе Шпарландия, что там можно купить крем какой-то или флюид и помаду с большой скидкой. Сейчас посмотрим. Здесь есть подставки для яиц, но они маленькие, только для 3 штучек. Зайчики.
Берем вот этот крем, друзья, сыворотка и праймер 2 в одном от солнца. 13,95 он стоит. И берем вот эту гигиеническую помаду. 3,45 она стоит. Пробиваю праймер с защитой от солнца. И пробиваю помадку. Общая сумма получилась 17,40. Отсканировала свое приложение DM. Нажимаю сюда. Сработал купон 3 из Nivea. И еще какая-то скидка 3,45. И теперь получается вместо 17,40 мы платим 9,75. Подарочек себе к Пасхе по приятной цене. Зайду еще в этот магазин в надежде купить поставку для яиц. Боже, смотрите, какие тут милые тарелочки. И вот такие. И кружечки не менее милые. А еще более глубокие такие. Кружечка с ушками. Очень классная корзиночка. 3 евро. Можно что угодно сюда положить. Классная такая тарелочка для пасх, для куличей, для маффинов. Нашла я одну единственную поставочку для яиц, но она со сколами. Такую я не буду брать. Я приехала в Кик, и здесь единственный магазин, где скидка 50% на все вот эти пасхальные товары. Но тут уже вообще ничего нет. Просто все распродано. Поехала я домой, не нашла подставку для яиц. Как красиво! Просто невероятно. Очень красиво. Я все-таки заехала еще по пути. Хотела вот эту тарелочку взять для яиц. Но нашла еще одну целую. А нет, не такая уж она и целая. Мирон меня уже встречает. Давай. Куда побежал? Что у вас там? Это себе букет. Спасибо тебе большое. Вы что, гулять ходили? Да, к бабушке. Для Мирона взяла вот такую машинку разукрашивать яйца, да, будем сегодня? Витиной маме взяла вот эти конфетки. Завтра пойдем в гости и цветочки. Я пришла и сразу поставила варить яйца. У нас вот такие наборы для покраски яиц. Тут можно даже ушки, глазки делать, наклеечки всякие для яиц. Вот такие наклеечки. Это просто краска, а это серебро, украшать яйца. И Мирона машинка вот это показывала вам. Мы вскрыли этот набор. Тут оказывается вот эти наклеечки разноцветные, красивые. Ушки, крылышки, носики. Еще одни наклеечки и глазки. Мы уже начали. Витя покрасил свое первое яйцо. Ну, наклейку просто одел на него. У нас уже потихоньку начинают появляться яички. Я сделала желтое яйцо с серебром. Я хочу сейчас вот эту сделать наклейку. Опускаю в кипяток. И должно там все сработать. Немножко неровно. Ну ладно. Достаем яичко. Ух ты, такое красивое, яркое. Вот почти готово. Мирон свое закинул. Красивая. Витя рисует, сидит. Намачиваю его сначала. И дальше. Потом с другой стороны это делаю. И вот так. Намачивай. Выжимаю. Да, ждем несколько секунд, да? Угу. И вот так. Юпи. Надо немножко проделать. Добавить. Промокнуть, да? Ага. И надо сухой салфеткой. У нас уже такая красота получается. Жалко, что у нас подставка для яиц такая маленькая, потому что не помещаются все яйца. Мирон сделал яйцо. Вообще прикольно нарисовал разные цвета. Витя сказал, это мы с ним. 2 зайчика. Такой результат у нас получился. Не все яйца у нас поместились, но мы довольны. Дали волю своей творческой энергии. Мирон в садике делал цыпленка на Пасху, и они там что-то посадили, у него уже начало всходить. На обед я поставила варить рис. Я уже подготовила зеленую спаржу, взбрызнула маслом, посолила, выдавила чеснок. Все, отправляю в духовку на 15-20 минут. Теперь на сковородке я обжариваю лук. В кипящую воду закидываю вот такие надрезанные помидоры. Теперь вытаскиваю и закидываю их в холодную воду. Буду снимать кожуру. В эту же кипящую воду забрасываю зеленую фасоль. У меня 2 видов, которые я взяла сегодня на рынке. Оставляю где-то на 3 минуты в кипящей воде. Помидоры очищаю от кожуры и нарежу.
К луку закидываю томаты без кожуры. Добавляю сюда нарезанный чеснок. Добавляю соль. Капельку меда, чтобы сбалансировать вкус томатов. Оставляю тушиться под крышкой до мягкости томатов. Фасоль у меня заварилась в кипятке. Я ее уже нарезала. Томаты стали мягкими. Отправляю сюда фасоль. Все, моя фасоль готова. Отварила рис, зеленая фасоль, спаржи приготовила с духовки и свежий салатик. И так у всех. С такой теперь мы красотой обедаем. Вкусно, Мирон? С пипеткой обедаем. У нас Мирон даже эту спаржу ест за обе щеки, да? И за обе щеки. И рис за обе щеки. Во! И все супер-то! И круто! Друзья, я пришла готовить опару на куличи. Добавляю столовую ложку меда. По рецепту сахар идет, но я мед добавлю. Сюда же добавляю теплое молоко. У меня овсяное. Теперь у нас идет мука пшеничная, 7 столовых ложек. Все перемешиваю до однородности. И теперь добавляю 200 грамм закваски. 200 у меня не было, добавила 150. Все, оставляю где-то на пару часиков немножко заработать эту опару. Я пришла дальше делать свои куличи. Добавляю сюда в тесто 6 желтков. Теперь надо добавить 280 грамм сахара, я добавлю мед. Добавляю 500 грамм муки и 100 грамм сливочного масла. Все ингредиенты я добавила и буду замешивать тесто в кухонной машине. Я все перемешала до однородности теста и оставляю теперь на 5 часов до вечера при комнатной температуре. Сегодня Мирон у нас еще идет в детский театр. Влад его с Тарасом пригласили. Мы просто отвезем и через часик его вернут назад. У нас под вечер погодка лучше стала. Солнышко, тепло. Мирон, хочешь в театр пойти в детский? Да. Тебе интересно? Ага. Расскажешь потом? Да, расскажу. Я думаю, что там будут всякие мультики, а вот не куклы там будут играть человеки. Не хочу такое. Мы подъехали, ждем Тараса, он тоже должен подъехать. Вот в этом здании будет представление. Я вообще даже не знала, что здесь какой-то детский театр. Да, здесь такая атмосфера творческая, да, Мирош? Я зашла, посмотрела, внутри выглядит просто как кафешка. Ждем Тараса с Владом. Все, приехали. Классно вам провести время, хорошо? Удачного! У меня есть. Мирон ушел на просмотр представления. Вроде бы там интересно должно быть, потом расскажет. А мы поехали домой. Где-то часик они будут в этом театре. И потом мы все вместе пойдем на пасхальный костер. Я пришла и вспомнила, что забыла добавить изюм в свое тесто. Добавляю. Мы зашли домой, собрались и будем выходить. У нас под вечер распогодилось, так тепло стало. Мирону взяли велосипед с собой, чтобы он потом к нам на руки не просился. Витя его несет. У нас сегодня у фермера пасхальный костер. Мы первый раз туда идем, еще ни разу не были. 6 часов там начало, у нас уже, наверное, 6:30. Немножко опоздаем. Сейчас ждем Тараса. Пойдемте посмотрим, как там все выглядит. Мирон, ну расскажи, как там театр? Понравилось? Классный. Ну что-то Про единорогов и уехал. У нас тополиный пух летает, жара, июль. Мы идем, видим уже дым вот там в стороне фермера. Так что мы на правильном пути. Аня угостила меня пасочкой, куличом. Если мои не получится, то у нас хоть один будет завтра на праздник. Указатель на костер пасхальный. Мы правильно идем. Трактор стоит припаркованный. Дворик такой. Оказывается, можно было и здесь припарковаться. Машин много. Мы думали, нельзя здесь парковаться. Такой огромный костер, так здорово. Мирон с Владом присоединились. Костер все больше и больше. Елку кинули в костер. Она так горит мощно. Даже не знала. Но она прям сухая-сухая. Мы уже вошли во вкус.
И подкидываем дровишки. За костер! Ура! Мирон, тебе нравится здесь? Наш костер, гори ясно. Гори, гори ясно, чтобы не погасло. Тут угощают колбасками с булочкой и с горчицей на фоне костра. Приятного аппетита. Мирон с Ладом подкидывают в костер дровишки. Здесь принесли закуски, угощения. Мирон трудится и трудится с Владом. Смотри, на мне муравей. Муравей с тобой подружился, да? Супер, сынок. Такая теплая, уютная атмосфера, так круто. Посмотрите, что сейчас будет. Нохаймаль! Нохаймаль! О! О! Здесь под вечер уже фонарики везде горят. Мирон захотел в туалет. Напротив туалета были курочки. И они так классно кудахчат. Куры, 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 куры. Вообще классные. Под вечер музыка громче, костер ярче. Языки пламени почти до нас уже достают. Вот это костер. У Влада с Мироном тут своя вечеринка. Маленький столик такой удобный для детей. У нас темнеет, но костер не уменьшается. Так уютно, так хорошо. Мальчиком играю. Правда? Он с тем. Да. И как его зовут? Конрад. Вау, такое классное имя. Мне кажется, ты с ним пойдешь в 1 класс. Ты уже это знаешь? Костер всех обогревает. Классно, что молодежь играют там в какие-то игры. Вообще круто. Не просто сидят, а им прям интересно. Это вообще супер. Последняя осталась. Вроде бы все сожгли. 2 большие кучи были. Все чисто. Все, кидай, Мирон, кидай, давай. Давай, Мирошик. Вот ты молодец. Папа поможет. Мирон с Владом играют с искрами костра. Дети всегда придумывают себе игры. Просто на ходу. Уже стемнело, мы не хотим расходиться. Мирон, тебе все нравится? Классный костер, да? Мы пошли домой, оставляем костер в темноте. Так душевно посидели, понравилось очень. Зарядились позитивными эмоциями, подышали свежим воздухом, посмотрели на костер, согрелись. Все было круто. Да потому что весь мусор сам забрал. Молодец. Мы идем в темноте, такие довольные, счастливые. Мы так душевно посидели, нам так всем понравилось, мы так зарядились возле этого костра, такие душевные разговоры. И нам понравилось, что вот этот фермер сам подошел к нам, сразу нам рассказал, как у них что устроено, где можно угоститься, где можно взять напитки, где можно взять еду. Колбаски там жарили на гриле. И нам очень понравилось, что он не один раз к нам подходил, он прям нам уделял внимание. Каждый раз подходил, шутил с нами. Витя бросал в костер большие всякие там доски оставались. И Витя бросил от лавки вот эту часть верхнюю, на которой сидеть. И он говорит:
эй, ты что ее выбросил? Я хотела ее починить. Он с таким серьезным лицом это сказал. Я испугалась, подумала, что правда, мы тут что-то выбросили не то. Но потом, конечно, все пошутили, посмеялись. Оказалось, что это шутка. Потом мы познакомились там тоже с мужчиной. Он уже давным-давно живет в Германии. Он говорит по-русски. С ним пообщались, он к нам несколько раз подходил. В общем, одинокими мы себя там не чувствовали. И еще одна женщина со своим мужем подходили, с нами общались. Она говорит по-русски, а муж ее немец, он не говорит. И она так классно выглядит, она такая красивая, ухоженная, блондиночка с корешкой. И она очень молодо выглядит. Оказалось, что ей 62 года. Мы очень сильно удивились. Все такие энергичные, заряженные. И меня очень сильно вдохновил этот мужчина-фермер. Оказалось, что у него 4 детей. Я подумала, что как здорово, что есть такие люди, которые действительно как солнышки греют. Вокруг них все греются. Он устраивает такие праздники, приглашает всех друзей. Очень многих он лично приглашал. У них такая сложившаяся уже компания, все друг друга знают. И мы такие новенькие, но новенькими мы себя чувствовали недолго. Нам удалось там расслабиться и пообщаться со всеми. И было очень-очень здорово и душевно. Мы сейчас идем, как будто бы, не знаю, у близких друзей были на каком-то празднике. И очень приятные эмоции получили, впечатления, довольные, счастливые, возвращаемся. И мы и нашей компанией хорошо тоже посидели, пообщались. Как-то прям столько доброты было, столько тепла. И мы как-то подзарядились друг от друга. И такие счастливые, довольные, возвращаемся домой. Вы подружились, и было у тебя все классно. Мирон тоже себе там друга нашел, да, Мирон? Всем было классно, всем было весело. Вот это классно, к тебе, наверное, приходил пасхальный заяц. Вот это сюрприз, круто. Пап, смотри. Наверное, пасхальный заяц появился. Представляешь, Мирону подарок. Вообще сегодня классный день, да, Мирон? И погрузись. И да, где-то это зайчик мне подарок. Распаковка подарка от зайчика. О, сколько конфет, Мирон! О, смотри, даже вот эти яички шоколадные. 2 зайчика, большой и маленький, и конфеты. Вот это Один зайчик маленький, а другой большой. Это ты, а это папа. То есть это ты, а это я. Я пришла делать на завтра Пасхи. Прошло 5 часов. Я даже не знаю, поднялось оно, не поднялось это тесто. Но буду продолжать. Я тут это тесто сформовала, и оно такое классное получается. Как будто бы кекс или что-то такое на ощупь. Подготовила уже формочки. На завтра еще хочу вот такие яички сделать пасхальные. Сейчас заполню это тесто и пойдем спать. Разложила по формочкам. Не знаю, получится у меня что-то или нет. У меня каждый год не получается. Посмотрим, как в этом году улыбнется мне удача или нет. Пойду спать. Доброе утро, друзья. Мы вернулись с того, с чего и начали. Но я, честно говоря, не заметила, чтобы прям сильно эти пасочки мои поднялись. Но все равно уже все. Ночью не простояли. Буду ставить в духовку. Поставила в духовку, и будь что будет. Мирон сидит, охраняет наши пасочки. Стульчик здесь себе поставил. Ну, вроде бы выглядит неплохо. Достала только что вот эти маленькие. Не знаю. Чай попить точно пойдет. Достала остальные. Но я не знаю, вкусные они или нет. Но выглядят красиво. Мы с Мироном готовы украшать. Я сделала вот эту белую помадку. Она такая густая получилась. Обмакиваем пасочку в помадку. Я даже не знаю, какой стороной лучше. И украшаем. У нас маршмеллоу и посыпка. Ма, те, которые что-то посыпкой до меня, те, которые что-то и с мягкой посыпкой до тебя, а вот те, которые только с мягкой посыпкой до папы. Здесь половинка до папы, половинка до мамы, половинка до меня. Ну классно, ты обо всех позаботился. Украшал у нас только Мирон. Наш праздничный завтрак, мы все вместе накрываем стол.
Вот такие у нас получились куличи разноцветные. Не знаю, как на вкус. Аня нам вчера пасхальный кулич подарила, так что вот это точно будет настоящий, такой, какой должен быть. И наши яйца мы покрасили вчера все вместе. Мы нашего пасхального зайчика сюда еще поставили. Мамины цветочки. Пойдем отнесем сегодня в 12 к ней пойдем. Мирончик заправляет у нас диван. Сказал, пока не уберется, не сядет за стол. И танцует. Я решила все-таки съесть на завтрак еще что-то полезное. Сделала салат со свежими листьями, с тунцом, с яйцом, с кукурузой. И потом уже попьем чай с пасочками. Мое яичко, которое я вчера сделала. Христос воскрес. Воистину воскрес. Ой, Мирон, ты... Я выиграла. У тебя Давай, разбилось? Христос воскрес. Воистину воскрес. Ты мое сломал. А давай теперь с тобой. Давай, бей. Фига у меня яйцо. У тебя Пушка! самое сильное. Пушка, точка. Папа его так разукрасил еще. Один плюс у моих куличей, то, что они свежие, теплые, только с печки. Завтра, наверное, они будут несъедобные. А я пробую кулич наш. Ну, кстати, на вкус очень даже съедобный. Он такой, сливочное масло чувствуется. Изюмчик сладкий. Не просто какой-то такой нейтральный вкус, а именно вкусный. Мирон заправил диван, чтобы мы покушали и сразу прилегли, да, Мирон? Да. Такое ощущение праздника, так душевно, так хорошо. Мы хотели взять корзинку, чтобы бабушке сложить подарки. Нашли тут какое-то письмо. Ой-ой. Прочитаем? Давай. Дорогой Мирон, это я, пасхальный кролик. Я принес для тебя подарки, но спрятал их где-то на улице. Чтобы их найти, воспользуйся подсказкой. Ищи подарки возле корабля. Торопись, а то я могу забрать все подарки обратно. Пасхальный кролик. Это мама! Идем быстрее! Мирон бежит, я за ним не успеваю. Даже столько сил появилось дверь тяжелую открывать. Бежим, Мирон! Уже нашел что-то? Вот ты быстрый. Давай скорее, Мирон. Ладно, собираю. Еще нашел. Вот это круто. Угу. Такой быстрый. Еще нашел. Да. Супер. Давай будет говорить. Да. Еще один подарок. Ты чуешь? Не знаю, Мирон. Да ладно. Да ладно, потом. Еще один подарок. Нифига себе. Бегает. Опа-на. Оба. А это что Еще такое? один подарок. Ой, это ручка. Смотри, одной пишешь, а другой стираешь. Да ну нафиг. Вот такой. Да, это вообще классная ручка. У нас сегодня такая прекрасная теплая погодка. Так приятно на улице находиться. Ну, а пасхальный кролик тебя порадовал? Да, порадовал. Вон сколько подарок. Круто. Мы взяли весенние цветочки и пошли к маме на пасхальный обед. У нас здесь по дороге продаются хаммеры, и к ним привезли еще и лимузин хаммер. Такой огромный. Еще и серый, есть желтый, белый, и там только черные. На небе у нас сегодня не облачко. Тепло, хорошо, птички поют. Нам такой красивый куст сирени попался по пути. Как это красиво, как это вкусно пахнет. И только раз в году. Надо успевать налюбоваться. Мы пришли. Фрой Остен. Это тебе подарок. И это бабушке. Фрой Спасибо Остер. большое. Бабушка сразу сходу поздравляет Мирона. Фрой Остер. Мареши. О, спасибо большое и для меня. Цыпленочек. Надо открыть. Берите. И для нашего папы. Все еще упаковано. Спасибо большое.
Ух ты, какая открыточка красивая, да, Мирон? Бабушка, а ты что, не знала, что здесь еще это? Нет, не знала, Мирончик, а что надо было подписать? Да. Мирон распаковывает свои подарки. Ему достались вот такие браслетики на руки, на ноги в форме динозавров. И теперь проверяем ручки. Одна ручка рисует, а другая стирает. Это рисует и стирает. А это? Это рисует и стирает. Тоже стирает. О, классные. Нужные ручки, да, такие, которые можно стереть, если что-то не так. Здесь стирает, а здесь рисует. Мирон ручкой написал, и все начисто стерли. Вот, смотрите. И... Только надо немножко времени. Давай за. И вот. Абсолютно чисто. Ты что должен там? Леха пришел подарками, завалил Мирона. У него тут вообще все в подарках. Ай. Мама, ну давай распаковывать. Ого! Ого, какие классные вкусняшки. Да. А что там дальше? И что же там дальше? Еще одни вкусняшки. Как раз ты такие обожаешь, да? Письмо, а потом прочитаем. Угу. О! Печеньки в шоколаде. Вот это круто. Сладости! Вот это круто, да? Да! Леха полностью все твои запросы удовлетворил, да? Я Косладый. тебе письмо писал, а ты его так вот поставил в стороне. Без внимания. Мама, прочитай. Ну ты открой, достань мне, я прочитаю. Так. Денежка! Вау, Мирон! Ну, круто. Да. Что будешь покупать? Ну, не знаю, буду копить. Ладно. Накрываем стол. У мамы тут такой красивый, шикарный стол, клубничка. Это дыня, наверное, или папайя? Сырная тарелочка. Пицца свеженькая. Морсик, напиток яблочный, запеченные яблоки, мясная тарелка, овощная, яйца крашеные, тосты со шпротами, мини-пицца, хлебная корзинка, фруктовая тарелочка. И здесь какие-то вкусняшки. Сырные, наверное, хачапури, маффины и грибочки с шоколадом. Мама наготовила лепешки с зеленью, еще какие-то хачапури. Это вы сами делали вот эти? Да. Все сами. Мирон, ну что, начинаешь праздновать? Да. Давай. Ну, давай. Ну, я сильнее. Ты всегда вот так держи. Еще раз давайте. Так, другим концом. Ты меня победил, что ли? Ну. Смотрите, два брата, только один почемный, другой посветлый. Да, один уже старенький у вас друг, лисенок, а этот новый. Да. Вот этого мы будем брать в ванну, а вот этого только на суше. Ясно. У нас такой теплый, спокойный, хороший денек сегодня. Прямо чудо. Наелись, напились и пошли прогуляться до дома. Была бы корзинка, можно было бы твоих друзей в корзинку, да, посадить? Вот корзинка тебе нужна. Мирона цыпленок еще больше зазеленел. Да, все хорошо. Мирон надел шортики, сандалики и с бабушкой на улицу, да? Классно, на улице тепло. Мирон к бабушке собрался на ночевку. Все, наш ребенок нас покидает, да, Мирон? Хорошо вам прогуляться. Витина мама забрала Мирончика. Мы просто дома отдыхаем. Идеальное воскресенье. Начинаются сокровища императора. Мы с Витей будем смотреть. У нас был такой прекрасный сегодня теплый солнечный денек. И пошел дождь. Все затянуло, даже где-то гремит гром, а дома тепло и уютно. Мы валяемся, смотрим телевизор. Я в перерывах на рекламу еще и монтирую видео, потому что на выходных я полностью отдыхала, ничего не делала. Потихоньку начинаю продолжать свое дело. По воскресеньям два моих любимых шоу. Одно мы уже посмотрели, и сейчас начинаются «Титаны». У нас дождь такой идет, все заливает. И вообще он даже не уменьшается.
хорошо все прольет, и завтра все еще больше зазеленеет и распустится. Друзья мои, я еще раз поздравляю вас со Светлой Пасхой. Желаю вам всего самого наилучшего, мира, уюта, добра, тепла вам и вашим близким. Пасха закончилась, уже через 10 дней в Германии будут праздновать День мамы, так что переходим от праздника к празднику. Мы его очень сильно ждем, готовимся, потому что Мирона будет концерт, он будет выступать со своим маленьким музыкальным произведением. Хочу поблагодарить вас от всей души за обратную связь, за поддержку, за ваши многочисленные поздравления с Пасхой. Мне очень приятно, спасибо вам огромное. Пусть все эти прекрасные пожелания вернутся к вам от всей души. Будьте здоровы и счастливы, друзья, желаю вам всего самого хорошего и доброго. И мы обязательно увидимся с вами в новом видео. Пока-пока.